Я сделал операцию в конце мая, и у меня было два месяца восстановления, поэтому в сборной к сборной я пришел, я еще не мог брать мяч в руки, работать с мячом, поэтому я первые две недели работал над кондицией сначала с командой, потом отдельно, когда были игровые ситуации, отдельно с Ричем. Сейчас только полностью восстановилась, и я приступил к тренировкам со всеми. Нормально себя чувствует, боли нету, как в прошлом году, поэтому должен, должен уже играть на 100%. У меня было э, длительное время игровой практики. Я пропустил концовку сезона из-за травмы руки. Также пропустил летнюю лигу э, после операции. И очень длительный срок у меня не было игровой практики. И я очень надеюсь, что э, я валюсь в команду, валюсь в игру и прочувствую... По полной. Нам вот, не хватило пару очков, было очень-очень обидно. Это был наш первый Евробаскет, и мы упустили свою возможность. Ну, сейчас просто турнир, сравнивать с этим тяжело. Ну, интересно вернуться в тот же город, посмотреть, вспомнить те места.